Гы. Фокусируйся, давай. Ну, давай, дедушка. Здравствуй. Дело было вечером, много чего надо было делать, но Даша решила сделать себе афро-кудри. Посмотрим, что из этого вышло. Я накручивалась вчера 2 часа ровно, и не знаю, сколько я буду это все снимать. Мне уже через 1:20 нужно выходить из дома на факультативы по русскому языку в школе. И вот не знаю, успею ли я. В принципе, спать было комфортнее, чем на обычных бигудях. Мягче, я бы сказала. Сейчас я все это подпушила, и это смотрится гораздо лучше. Но концы — это все-таки мой бич. Потому что плойка, большие бигуди, трубочки, всегда вот это вот все страшное. Вот где тут отличный пример есть страшного конца. То, что они не завиваются, и вот такие обрубыши. Почему-то резко стало сегодня холодно, моя беретка продувает, мои перчатки меня не спасают, пальцы немеют уже буквально. Вопрос, какого? Кажется, я немного потерялась и накосячила с настройками. Я куда-то не туда тыкнула, и я не помню, какие были исходные настройки, и они сейчас изменились. Но это я. Ну что же, закончились каникулы. Какое-то было прекрасное время. Началась 2-я четверть, и я уже с нетерпением жду зимних каникул, признаться. Но вернемся немного назад. На днях мы ездили забирать оставшиеся сборники из пункта выдачи MyShop. Приехали домой с коробкой, я ее раскрыла, начала сверяться со списком, с чеком. И знаете, что я обнаружила? Я обнаружила завернутые в пленку 2 сборника по обществознанию и 1 вот такой вот сборник, не завернутый в пленку. И я подумала, ну да, перепутали что-то, надо будет звонить, выяснять, что такое. Ну, ведь только 1, все остальные ведь верно отправили. Нет! Здесь вот такая вот упаковка. Ну что же, мы позвонили там на горячую линию, объяснили ситуацию. Нам сказали, что в течение суток этот вопрос решится, и в самом деле в течение суток нам уже оформили новый заказ с нужными 11 сборниками, уже его отправили. Послезавтра 1 среда декабря, и это означает, что выпускники по всей стране будут писать итоговое сочинение. Я хочу его уже побыстрее написать, потому что, казалось бы, чему там давлеть? Но когда ты должен писать как минимум 2 сочинения в неделю в школе, хочется побыстрее от этого всего отвязаться. Я, кстати, жду вот этого момента, когда я зайду на портал ЕГЭ, введу свои данные и увижу свой личный кабинет, и там будут мои сканы моих работ на ЕГЭ и самого сочинения, и все результаты. Не знаю, ну, как результаты? Не зачет или зачет? Надеюсь, зачет, конечно. Я всегда хотела это попробовать. Вот это будет приятный момент. Сегодня уже 16 декабря, с 5 прошло 11 дней, как вы понимаете, но за весь этот промежуток времени у меня, к сожалению, не было возможности поставить камеру и рассказать о своих впечатлениях об итоговом сочинении и о том, что к нам резко нагрянуло. Пропишу очень быстренько мой допуск к ЕГЭ.
Пришла я в школу 5 декабря так рано, как нам сказали. Не поняла зачем, потому что в сумме мы, по сути, 40 минут стояли сначала в холле, потом в коридоре. Ну ладно. Зашли в аудиторию, нам написали темы на доске. Были, конечно, не те темы, которые мне хотелось бы видеть. Ну что ж, смирилась и выбрала первую тему по направлению «Отцы и дети». Сама тема звучала как «Что такое мудрая родительская любовь?». Написала аргументы на бумажке, на черновике, начала писать сочинение, написала половину сочинения. И когда нужно было писать второй аргумент, я посмотрела на все это и подумала, что мне абсолютно не нравятся мои аргументы. Прошло сначала с 10 часов уже 1,5, и я выбрала другую тему и начала писать новое сочинение. Писала уже по второй теме «Мечтай», по второму направлению «Мечта и реальность». Тема звучала как «Всегда ли мечта возвышает человека?». Признаться, одно из нелюбимых мной направлений, но никто не знает, и мы, собственно, сами, что с нами произойдет. В качестве аргументов я взяла «Леди Макбет» Мценского уезда Лескова и «На дне Горького». Вышла я из аудитории неудовлетворенная, и вот даже сейчас, прошло почти 2 недели, я тоже не особо удовлетворена. Хотя, конечно, эта буря, она уже как-то поутихла. Могу лучше, знаю, что могу лучше, и делала лучше. Мне важно получить хороший балл, но для меня в то же самое время важно, чтобы я чувствовала, что я работу сделала качественно и сделала ее хорошо. Но тут чего-то мне не хватило. В день итогового сочинения мы ходили сходили с классом в театр, и только из него вышли, как я увидела сообщение, что у нас 24 декабря пробник республиканский по русскому языку. Было неожиданно, да, конечно, потому что только вот итоговое сочинение, и тут вот тебе пробник. Ну, я подумала, 2,5 недели. Ну да, мы никогда не пробовали писать сочинение, но в принципе за этот период можно научиться писать его хотя бы на таком уровне, чтобы не завалить пробник. А потом в понедельник, вот на этой неделе, стало известно, что у нас пробник перенесли на 17 декабря. И это было примерно так вот так вот, потому что, опять же, сочинения мы не писали, и вот мы на этой неделе, у нас буквально каждый день было по 2 подготовки, мы писали сочинения, я дома писала сочинения, вот 2 написала. В целом я поняла, что от меня хотят, и это самое важное, потому что сначала я, когда даже читала готовые сочинения или смотрела на эти таблицы с клише, я немножечко не догоняла, как говорится, что от меня хотят. Когда написала первое сочинение, еще во время этого процесса я поняла, что надо делать, как нужно делать. Пришла недавно с пробника, ну как недавно, 2,5 часа назад, в принципе, с положительными впечатлениями. Даже прежде чем перейти к содержанию моего КИМа, хотелось бы сказать, что, несмотря на всю эту нагнетающую обстановку вокруг ЕГЭ и атмосферу, на которую многие жалуются, мне было интересно узнать, каково это, когда ты приходишь в другую школу, когда тебя обыскивают металлоискателем, когда ты пишешь под камерами, потому что ОГЭ я писала в своей школе. Даже когда я ходила в резервный день писать литературу, там не было все так настолько официально. И никогда я такой обстановки вокруг себя не видела. Если говорить о моей экзаменационной работе, то в целом ситуацию можно описать как «мне не хватило чуть-чуть времени». Я знаю зато теперь над чем работать. Тестовую часть я сделала примерно за 40 минут, и все остальное время я сначала писала сочинение, и потом его переписывала. И примерно за 10 минут до конца я начала вместе с проверкой переносить бланк ответов, ответы на тестовую часть, и я не успела занести 2 ответа, мне просто сказали: все, экзамен окончен, кладите ручки. Что касается сочинения, то я не очень хотела, чтобы мне попался публицистический текст, несмотря на то, что многие говорят, что по нему легче писать сочинения. Видимо, из-за того, что я набивала руку больше на художественных текстах, я отдавала предпочтение им. На экзамене попался публицистический текст, попался мне текст, видимо, из статьи Леонида Ароновича Жуховицкого,
и текст был безумно хороший. Я так думаю. Текст был хорош тем, что он был достаточно-таки прозрачен. Там было огромное количество информации, которую можно было привести в качестве примера иллюстрации. Как нам сказали, результаты будут не раньше 24 января. Больше месяца ждать, но почему нет? Пришли наши выпускные ленты для всех выпускников. Цвет, кстати, на камере абсолютно другой, потому что в жизни это цвет морской волны. В подарок нам положили вот такого вот фрунзеля, который гребет деньги лопатой. Пару дней назад я с радостью обнаружила, что результаты итогового сочинения загрузили. Теперь у меня есть личный кабинет на официальном информационном портале единого государственного экзамена. Но, к сожалению, у некоторых моих знакомых, одноклассников до сих пор при вводе данных появляется надпись «Данный участник не найден». О, здорово, здорово. Фокус, где ты? Ой, это лиловая веточка. А сегодня последний день, последняя ячейка в адвент-календаре. Открывайся. Отпускать Новый год никуда мы не хотим. Работают два гнома. Один поет, развлекает, пока второй работает, готовит подарки. Рай для сладкоежек. 11 класс, он такой. Встречайте! Он настоящий! Здравствуйте, детишки! Девчонки! Мальчишки! Ну, дружно, поздоровайтесь! Спасибо. Да, давайте закончим это видео и этот год без моего лица в кадре. Это уж как-то надоело. Я лишь пожелаю вам всего хорошего. Имбирный напиток. Ну да, конечно. Когда снимаешь на портретник. Вот, в общем, имбирный напиток за ваше счастье и здоровье в новом году. С новым 2019 годом!